Пятиэтажный водопад в Антарктиде сошел с ума. Он вдруг резко покраснел и начал изливать красную жидкость. Это так называемый кровавый водопад, который более 2 миллионов лет был законсервирован. А сейчас из-за таяния ледников он начал прорываться на поверхность. Из-за контакта с кислородом резервуар богатой воды железом начинает моментально краснеть. Норма ли это? Нет, это аномалия. Сейчас по миру происходит все больше аномальных событий. Земля всеми доступными способами сигнализирует нам о том, что она сломалась. Увеличение количества землетрясений, наводнений, ураганов, которым присваиваются все более высшие категории. И дело совсем не в глобальном потеплении, а в том, что климатическая система нашей планеты дает сбой.